Что, нажимаешь просто. Так, заправляем камеру герметиком. Нажимай. Нет, ты нажимай. Не, при... дай, не прям туда внутрь, а вот на вот этот пиптик. Бачишь внутри там? Бачишь внутри пиптик? Mm -hmm. Вот на нем. Да? перестанешь mm -hmm. Так. Теперь выкручиваешь ниппель. Засовываешь туда, как отвертку. Видишь, он вставляется, там специально mm -hmm. такое отверстие. И треба сильно его... Окей, okay, Нипиль. Теперь треба повернуть колесо под чтобы герметик стекал вниз. Вот герметик слайда для камер. Макс, не треба трогать. Тут есть такая в комплекте трубочка. Надягается. Вот так. Тут 237. 50 туда, 50 туда. Достаточно. Можно накрутить, оно по резьбе идет, не... Чтобы сосок не проваливался хуже. Кручка все. Ага. Спечатку нужно... По три... обов'язково такое... спочатку треба скаламутити цей гель герметик бо... ну щоб він рівномірно перемішався бо там осадок є і він дуже важливий тираем трошки Вкручиваем назад нитр. Уже от руки не надо просто губсять. Да? Это просто никто его не... Вкручиваем до конца. Все, а теперь берем насос и Накачуємо, ну, це вже всі розуміють, як це робить. Залили друге колесо, забув сказати для відкручування ніпелю, типу шредер, Це звичайний автомобіль не понадобиться. Отакі колпачки з такою приблудою для відкручування ніпеля. Або спеціальна твердка, яка продається в веломагазинах. Колпачки ми купили в автомагазині як по 7 гривень.